Вы знаете, друзья, я заметил, что для большинства из нас Новый год ассоциируется с запахом мандарин. А, теперь понятно. Их раздавали зрителям для того, чтобы создать такое праздничное настроение, да? Да, вообще-то это так, потому что, ну, это для молодежи мандарины можно купить в любом магазине сейчас. Для нас, советских детей, мандарины, большой дефицит, покупали, где-то прятали, потом на Новый год угощали детей. Запах елки, московский салат. Эти игрушки, помните, эти игрушки не такие пластиковые, круглые, а такие стеклянные, красивые. Вот это и есть та атмосфера детства, которая всегда с нами в душе. Ну давайте Матович вернемся и будем уходить в воспоминания. И пригласим на сцену следующего участника, следующего участника нашей программы. Для вас поет заслуженный артист Республики Дагестан. Один Уцумуя. Давайте на минуту прикоснемся к классике. Ария мистер Икс» из оперы Принцесса Цирка. публика ждет, будь смелее, акробат, со смертью играть. Кров... Пусть меня, как саду. Sì, sì, Мы. Ваши аплодисменты. Продолжающиеся, нескончаемые аплодисменты. Я уверен, что такими же аплодисментами вы встретите следующего участника. Для вас поет заслуженный артист Республики Дагестан Шамиль Ханакаев. дорогие друзья. С Шамиль Ханакаев. Вы знаете, дорогие друзья, мне почему-то вспоминается под Новый год одна история. Сидит пессимист, он не верит и не надеется на лучшее, плачет. Все плохо, плохо, очень плохо. В это время забегает радостный оптимист, улыбается и говорит, ничего, будет еще хуже. Дорогие друзья, мне бы очень хотелось, чтобы в 2014 году наша жизнь была бы лучше. А теперь я представляю вам следующего участника для вас поет Мадина Ахматханова. Is there Is Вы знаете, для меня лично Новый год это прежде всего детский праздник. Так хочется побаловать детей, так хочется создать атмосферу чуда, атмосферу праздника. И вы знаете, на Новый год многие взрослые становятся как дети. Вот давайте все вместе окунемся в эту атмосферу детства. А помогут нам в этом новая пара ведущих. Давайте их Встретим аплодисментами. Итак, я, вас, я, представляю их Хава и Радмир. Пожалуйста. Не бойтесь, не бойтесь. Уверенно. Громче аплодисменты, друзья. Но на время, на время мы передаем бразды правления концертам вам. Спасибо. Добрый день. Здравствуйте. Наконец-то нам с наступающим Новым Годом! Мы не, мы не будем читать стихотворения, потому что хамы, видите ли, я их не выучила. Да надоели эти стихи. Каждый год нас заставляют их учить. А мне бы хотелось просто оказаться в новогодней сказке. Я не могу обещать тебе сказку, но здесь, во дворце культуры «Спартак», происходят удивительные вещи. У людей начинает жужжать в ушах, и на спине появляется... Что? Пропеллер. Хава, а ты хотел бы, чтобы у тебя на спине был пропеллер? Зачем? Чтобы летать по крышам, как Карлорстан. Кстати, для вас, дорогие зрители, песня, на о толстом Карлсане. Terima kasih telah